Всем добрый день, меня зовут Владимир Илья Ткаченко, я управляющий партнер компании Social Drag. На прошлой конференции Social Media Camp Дмитрий Ткаченко рассматривал 12 сервисов для работы в Social Media. Я хочу продолжить их и дополнить новыми сервисами. Первый сервис это будет JavaG. Это сервис SMS статистики. Очень подробно там... Рассматривается статистика по социальным сетям Facebook, ВКонтакте и Twitter. Это единственный сервис сейчас автоматизированный, который даст в онлайн режиме вам статистику в вашем сообществе ВКонтакте. Ну, есть и другие сервисы, но они не автоматизированы, Такие как Roblox и система Nipi. там вручную в общем, ну, делают специалисты. Этот сервис позволяет э, оценить статистику по контенту, по участникам, по их активностям и по увеличению, что очень ценно. На примере сообщества Facebook любителя вклад, вот статистика из этого сервиса, можем проследить за последний месяц, это вирусность контента. Далее можем посмотреть, какой контент пользовался популярностью. Это фотографии в большинстве случаев и какая реакция на этот контент была. Ну, в основном лайки, меньше репостов, еще меньше комментариев. Далее сервис позволяет оценить активность по дням недели. Это выборка за последний месяц, видим количество публикаций, реакции и реакции на публикацию среднеуспешную. Можем посмотреть, что по данному сообществу этот сервис позволяет оценить реакцию участников. Мы видим, она лучше в выходные дни. Может, по вашему сообществу это будут другие дни. То есть система позволяет отслеживать это. Далее популярность контента, посты. Ну, веб, можно сортировать по, по всем видам в активности Также можно сортировать участников, как бы рейтинг такой составить, который сам больше взаимодействует со страницей, как бы выделить адвокатов бренда. Следующий сервис. Это сервис КПИНИ. Он организовывает поддержку клиентов, заменяет всевозможные формы. В чем его фишка? Он легко интегрируется в социальные сети, в Facebook и ВКонтакте и в виде приложений. Рассмотрим на примере банка. Вот так он выглядит. То есть пользователи могут задавать вопросы и оперативно получать на них ответы. Нет. ответы. <coughs> а, вот в виде вкладки представлен сервис обратной связи. А, в приложении, как бы в приложении э, выглядит то же самое, как и на сайте. То есть э, весь функционал поддерживается. То есть э, пользователю не надо выходить из социальной сети. Он зашел э, в вкладку Facebook или в приложение ВКонтакте, задал вопрос и получил у него ответ. Ну, да, Дальше, по сервису. Можно посмотреть официальный лист, который отвечает на вопросы. То есть, допустим, начальник отдела и самые активные участники статистика по этому сервису открытая. Можете посмотреть, сколько участников, комментариев и обсуждений созданных. Далее сервис третий. Яндекс Люди. Он позволяет найти э, э, аккаунты э, людей из разных социальных сетей в одном месте. То есть вам не надо заходить в Facebook, ВКонтакте один, в Twitter и искать профиля. Вот этот сервис э, по ключевым словам, имя, фамилия или должность э, позволяет нюанс, эти профили должны быть э, общедоступны. Если это закрытые профили, то что он их не найдет. Далее. Медиаметрикс. Э, э, вставляет рейтинг ссылок из соцсетей. Вы можете исследовать, что популярно сейчас. Да, какие ссылки из соцсетей. Э, э, есть э, категории, города. И проспекта э, там. 5 минут, час и день. Интересный сервис. Ну, что, какие ссылки популярные, пользуются популярными. Далее, дайте возможность пользователям поделиться контентом в соцсетях. То есть это прекрасные кнопочки плюсов. Очень легко ставится, выбирается любой дизайн. Вертикальные, горизонтальные, с фона, без фона. Так ставится в один клип. То есть совет от создателей сервиса социальные кнопочки лучше ставить э, вверху вашего сайта, либо уже новости, какой-то э, люди э, будут больше делиться вашим контентом. Дальше, э, сервис для создания инфографики. Э, если у вас большой объем данных и его надо как-то визуализировать, вы выбираете шаблон, загружаете свои данные, э, оптимизируете его и можно. Э, в социальные сети, либо же добавить себе на сайт. Это очень полезный сервис. А далее сервис а Friend of Follow. То есть вы можете посмотреть взаимный фолловинг <свят> ваших э, в Твиттере. Э, как бы э, людей, которые э, которых вы зафолловили, но они на вас не подписались. Дальше. Сервис Disqus дает возможность вашим пользователям комментировать. Тоже очень интересный сервис. Можете устроить себе на сайт. Очень легко в администрировании комментариев и привлекает внимание пользователям. Они могут авторизироваться в этом сервисе комментариев через соцсети. То есть очень удобно. Далее. Виджеты в Facebook, в ВКонтакте, даже уже есть, уже есть как бы, такие виджеты, которые можно поставить на сайт, чтобы пользователи могли видеть ваше сообщество в социальных сетях. Вот такой вот интересный виджет Инстаграм. Можно установить на сайт с помощью сервиса b вы заходите в этот сервис. Там внизу справа есть кнопочка «Добавить виджет на сайт», подгружайте свой инстаграм-аккаунт, и вот формируется ну, вот высоту, ширину можно выставлять, какая вам подходит. Далее, сервис «Банк.ру» позволяет мониторить упоминания о вашем бренде. То есть по ключевым словам он ищет упоминания о бренде можно выставлять тональность и, исходя из этих упоминаний, делать какие-то выводы по вашему бренде. Далее бонус сервис. Э, backup э, Он позволяет э, делать бэкапы, то есть э, автоматически сохранять э, аккаунты из ваших социальных сетей. То есть, если вы если у вас украдут аккаунт, либо что-то с ним случится, этот сервис автоматически сохраняет копии ваших контактов, контента с вашего профиля, либо же со страницы. Также можно сохранять ваш аккаунт с почтовых клиентов. И фан сервис э, помогает, вот помогает. Вы можете заказать себе футболку. Я сегодня видел на входе, у него кого-то такую футболку. Э, с вашим, э, с изображением вашего профиля есть Facebook. Ну, mm -hmm. это какой фан. Все, спасибо за внимание.

посиланням на попередню статтю про... Десь на початку було про попереднє ваше дослідження про інші медіа. Саме перший слайд. Там де було перші секунд. Як працює дізгаз по... Більш детальніше можна, кількома реченнями. Там сходять дівчинка сайт, э, а потом подгружаете свой сайт. И там будет э е... код, а, который вы потом вставляете, э и там можно настроить под е... свои вимоги. Ися чого користувач буде захитає відео. І після... <рекир> коментарі, да. Так, але ці коментарі як вони з'являються на сторінці. Можна буде модерувати чи не можна. E, можна буде. Можна, тобто, якщо хтось якусь гадості напишеться, можна не висвітлювати, так? E, ну, При модерації в піску аккаунті. E, можна можна. Можна вже да. жит... Бо, mm. mm. Бо, пройти. І так далі, і реально заставляють, і тим самим дуже негативно робити тільки шкоду, а не користь. Тобто адміністрування цього <плес> <ось> сервісу. <плес> Да. Получается, что публикация идет на сайте одновременно и непосредственно пользователям в его профиле. Или все-таки только То есть, на сайте? Нет, на сайте. Он зашел под своим аккаунтом, но опубликовал коммент на сайте. Да, да. Ну, потом э, можно отследить ну, пользователя в других соцсетях. Дискус это сама по себе как такая социальная. Не боятся пользователи, что у, них, что у них потеряется информация об аккаунте или что-то. То есть спокойно пользуются этим сервисом? Эм, да, э, ну там авторизация через Facebook или Twitter ВКонтакте. Эм, как на любом сайте авторизация. То есть им не надо дополнительно вводить, они просто авторизованы, например, в своем профиле в Фейсбуке, они могут зайти на страничку сайта и оставить там документы. Если они не авторизованы, то им предлагают авторизоваться да. в своем профиле, непосредственно на сайте Фейсбука, например. В своем, ну, по почте. Mm -hmm. На сайте дискуссии, ну, как бы они авторизуются. Mm -hmm. А, все-таки на сайте дискуса они авторизуются, а на основании ресурсе. Mm -hmm. Ну, либо через соцсети. Может быть, еще запитания по окраинам фейсбука?

То, у меня есть вопрос. Вы назвал 10 миллионов сервисов, могут стать в каких уже на диффумазе и пойдем к ним претендовать в кассенах. Есть ли все сервисы бесплатные и какие, какие платные? Во всех сервисах некоторые бесплатные, по каждому назвательности, допустим, и во многих есть бесплатная версия, допустим, Джагаджан, там 14 дней вы можете бесплатно посмотреть статистику. В чем наше преимущество, забыл сказать, Jaga Jam, вы там можете подгрузить не свое сообщество, бесплатный тест 14 дней, можете подгрузить в сообщество конкурентов, если вам интересно посмотреть, как он работает. есть и вам будет доступна статистика его, которая вам недоступна вот в этом доступе в соцсети, допустим, если вы зайдете на, на страничку сообщества Facebook или ВКонтакте, если там не открыта статистика, ее не будет. С помощью этого сервиса вы можете посмотреть. Сервисы, вы для в очередь, что вы Не 10. На вашу думку, что, что ты, 10? в любом случае, Джага джем стоит попробовать, оценить там, вовлеченность ваших пользователей, как они взаимодействуют, то есть там много показателей, которые нет в обычной статистике соцсети. Плюсок, кнопочки очень интересные.

займаюся автоматичною емоцією. Розвіємо деякі місця, покажемо, яким чином ми зараз реалізували автоматичну і